Не встигла. А у нас нема такого. Сейчас буде. Та нема. Уборка началась. Пошел дождь. В тени 37-38. На асфальте. Вот такой вот дождик. Уборочка. Машина пошла на поле. Вот. Дождь. Врезал еще сильнее. И солнце. Комбайны в поле, машины в поле. И дождь. Отдых для комбайнеров. О, смотрите. А все равно парит сильно. У Виталия ноги помыл под крысой. Вот, даже вода пошла. Вот так вот бывает. И солнце, и дождь. И там заходит